Всем приветики, я уже снимаю второй дубль а, про мой планшет. Потому что в первом дубле мне позвонила моя мама. Да. Yeah. Итак, поехали. Так, начнем мы с а, чехла. На чехле зацикливаться не буду, потому что вы его уже видели. Он вот этой вот фирмы. А, он уже у меня открытый, извиняюсь за пятна. А за да, вот эти вот почему-то здесь выпить на Париж, тоже пятно. М -м, вот, в принципе, так вот так вот он выглядит здесь на фирму я вам покажу. Вот, а, так. Значит, м -м, знаете, мне нравится тихо. <прос <Columbia> Знаешь, что не помыла ребят, просто, блин, звуки не доходят перейдем к планшету. Он у меня выглядит, э, значит, да, вот таким вот образом. Для меня он небольшой, но и не маленький. Э, для меня он безумно хороший, для меня он очень такой классный, можно так сказать. Э, вот он такой вот глянцевый, не протерлый, видите, да, и сзади не протерла. А, э, да, кто не знает, у меня фирмы A9736. Здесь у него есть передняя камера, по которой можно болтать в скайпе, что очень хорошо удобно. По этому плачету можно болтать в скайпе порядка 5 часов. Даже можно целый день проболтать в скайпе. И мне, мне это безумно нравится. Это безумно удобно. М -м да. Также у него есть сзади камера. Что касаемо камеры, фокусируются ли они, э, не, скажу, не скажу, что они прям вообще супер фокусировка идет. Фокусировка идет на переднюю камеру, да, на переднюю камеру, так же как и на камеру у компьютера, веб-камеру не очень хорошо. На заднюю камеру не пробовала снимать, но вот хочу когда-нибудь попробовать поснимать, но в YouTube я это выкладывать не буду, скорее всего сфотографируюсь на заднюю камеру. Я выложу в Instagram. Да. Надеюсь, плюсик, минус. Блять, убавлять. Ну и на этих точечках мы заклеиваться не будем. Да, здесь такая серая полочка очень хорошо. Здесь идет звукоизоляция. Ну, в общем, поступает звук. Так. Итак, эм, вот так вот. С Вот Можно перейти в режим. Так, секундочку. Так, можно перейти в режим фото. Можно перейти просто в режим а, разблокировочки. Всего у меня страничек на нем три. Сейчас эта палочка Скоро в скором времени. А, Когда мы а, разблокируем рабочий стол, у меня вот такой вот мой лишний рабочий стол открывается. А, где у меня самые мои посещаемые приложения? На второй страничке у меня мои непосещаемые приложения, то есть в которые я захожу, то не так часто, как в эти. И третья страничка это поисковые системы, там такие вот как Аскафе, ну в общем покажу. Начнем мы, наверное, с, моей, с моего рабочего стола. Здесь у меня есть Монополия, отель, но в нее не играю. А, почему? Потому что для меня эта игра не очень нравится. А, но когда нечего делать, то играю. И вот сейчас я ее перенесла на второй рабочий стол. А, Действенный саббосер. А, игра просто the best war ever, блин, супер игра, меня заразила, блин, этой игрой, моя подружка, у неё, по-моему, планшет Asus или Acer, точно не помню, Acer, Acer маленький я, по-моему, да, и Асус даже, не, не помню, ребята, по у меня то ли Asus, то ли Acer на маленький. И у нее была эта игрушка, и она есть. И как только мне купили планшет, она мне безумно понравилась. И просто я начала качать, качать, качать. У меня была... Uh, <coughs> извиняюсь. Сабвейсерф -er в Майами, Сабвейсерф -er в Париж. Обычный Сабвейсерф. -er. И вот сейчас... У меня вот этот вот Сабвейсерф. -er. Brother. Вот. В принципе, хороший тоже. Мне нравится. Я обожаю эту игрушку, захожу просто постоянно, блин, не могу без нее жить. Дальше мое самое посещаемое приложение, это приложение ВКонтакте. Это новая версия контакта. В принципе, э, не скажу, что просто супер ловит, но не скажу, что э, плохо ловит. В принципе, хорошее приложение, мне нравится. Тоже, в принципе, захожу постоянно, что-то, когда в дороге, очень хорошо. Дальше приложением, тоже мое любимое, это AskFM. Кто не знает, это приложение, где... Любой человек может задавать своим друзьям вопросы. И будь вот у меня два вопроса, я отвечу прямо в этом видео на эти вопросы. Что ты купишь первым делом, когда заработаешь? Это реальный вопрос, я его не придумала, вот он есть. Что ты купишь первым делом, когда а, разбогатеешь или не заработаешь, разбогатеешь? а разбогатеешь? Первым делом я себе куплю... айфон. Да. Также сейчас будет видео вопрос-ответ. Так что там будет этот вопрос присутствовать, конечно. Дальше мой самый любимый редактор. Это Ави Ари, но к сожалению с этого редактора редактора я никуда не выкладываю свои фотографии. Здесь у меня присутствуют мои самые последние фотографии в Инстаграм ну, в общем, сами зайдите в Инстаграме и посмотрите, в принципе, мои фотографии, которые у меня есть. Следующее это сам Инстаграм. Секундочку. У меня здесь просто много вкладочек открыто. это Инстаграм. Я загрузила туда много фотографий. А, вот, кстати, мой ник, кому интересно, это Мисс Навалихина на английском языке. Тоже много фотографий, но, к сожалению, меня не лайкает никто. Дальше это ВКонтакте аудио. Здесь представлены а, исключительно музыка, которая есть в ВКонтакте, ее можно здесь... По-моему, даже слушать У меня ее здесь э, очень много. Я люблю ВКонтакте музыку, обожаю. И поэтому я скачала скачивать из ВКонтакте музыку. Дальше это Play Market, в который я захожу регулярно. Э, и uh, ру советую всем, кто просто обожает смотреть фильмы, замечательные, э, замечательные фильмецы можно найти. Дальше это 3D bowling, не знаю, да работает все, все работает. Дальше water balance, блин, меня этой игрушкой заразили, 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 блин, и не знаю просто что сделать. Я уже вот за столько воды выпила и просто... Ну, замечательная игра, мне нравится, обожаю, люблю просто. Респект и уважуха этой игре. А дальше YouTube, конечно же, YouTube. YouTube, YouTube. Мне бесит, когда люди называют YouTube, YouTube. Жестко. А дальше Angry Birds Rio. А, обычный Angry Birds. А, не переживайте, я не удалила. Да. Дальше это, конечно же, Кемера, Кемера, Камера. Ты обязательно камера должна. Обязательно должна быть камера на первой страничке, потому что фотографируюсь и выкладываю игра конечно же, конечно же, конечно. Дальше, как я называю эту игру Пол? Мои друзья эту игру называют Какашка. Да, но я называю Пол, не знаю, правильно ли читаю. Суть в том, что нужно ухаживать вот за этим вот любимцем он похож на какашечку блин прикольно да Следующая. Это Monster Zoom. Я скачала совсем совсем-совсем недавно. Замечательная игра. И в принципе в принципе в чем суть? Там у вас черепашка и вы должны стрелять в мячики. Прикольно. Дальше это гадкий я, супер игра, просто the best. Обои HD, э, мои аватарочки, э, все-все-все, что у меня есть на планшете, это все из обои HD. Просто супер. И сейчас буду менять свои обойки. Огромное количество красивых и невероятных просто обоев. не знаю, правильно ли я делаю, что ставлю эту, а ну ладно. Очень много снимаю. По okay. вот такие вот обои пузырьки. Прикольно. Дальше это такая пацанская игра, то есть в чем суть, вы там вот, вот так вот, управляется планшетом, супер. Тамбла, uh, тоже прикольная игра. Сейчас у меня она загрузится. В чем суть? Вы барабаните по этим штучкам, тут еще есть. Вот это вот эффекты, принципе, прикольно. А, дальше Temple Run 2. Кто не знает эту игру, тот извините меня, лол. А, дальше фрут а, Fruit Ninja, супер игра просто. А, перейдем не приложением, буду говорить безумно быстро. А, онлайн ТВ, плеер мечты, микс плеер, а, такси тоже управляемое, редактор Телкин Том 2, Тотал да, Команды, что я сделала? Убираем. Эм, ребята, обычные настройки, Такое два в одном. Я сделала это... Эм, так, это галерея и антивирусник. Такие тут карты. Тоже два во днем. Это поиски Angry Crane Room. А, skype, по которому мы совсем не часто болтаю. Play книги. Вот такая вот Вот такие, вот Дальше вот такие вот. А дальше перейдем к поисковым системам. Здесь у меня есть Google Chrome. Opera. Opera Mini. Почта. Google Chrome. Opera Classic и IQ. Ну и часики. И в принципе это было все, что я вам хотела показать в своем планшете, так что всем пока-пока. Нажимайте внизу на кнопочку подписаться и если есть свои комментарии внизу. И поставьте мне, пожалуйста, палец вверх. Я вас безумно об этом прошу. Пока-пока-пока. Я вас очень люблю. Спасибо, что а... Спасибо, если ты подписался.